позорной казни обреченный лежит в цепях венгерский граф. Своей отчизне угнетенный хотел помочь он. Гордый нрав в нем возмущался. Меж врагами себя он чувствовал врагом. И взят в борьбе с могучим злом и к петле присужден врагами. Но граф в тюрьме, в углу сыром, уснул спокойным детским сном. Поутру, грустно мать лаская, он говорил: «Прощай, родная, я у тебя дитя одно, а мне так рано суждено расстаться с жизнью молодою. Погибнет без следа со мной и имя честное мое. Ах, пожалей дитя свое! Я вихрь битв не знал боязни, я не дрожал в дыму, в огне. Но завтра при позорной казни дрожать, как лист, придется мне». Мать говорила, утешая: «Не бойся, не дрожи, родной, я за тебя пойду, рыдая, слезами, воплем и мольбой я сердце разбужу на троне, а поутру, как поведут, тебя на площадь станут тут, вместо казни на балконе. Коль в черном платье буду я, знай, неизбежна смерть твоя. Не правда ли, сын мой, шагом смелым пойдешь навстречу ты судьбе, ведь кровь венгерская в тебе? А если в покрывале белом меня увидишь над толпой, знай, выморила я слезами пощаду жизни молодой. Ты будешь схвачен палачами, не бойся, не дрожи, родной». Гудит набат, лежит народ, и тихо улицей идет угрюмой стражей окруженный на площадь граф приговоренный. Все окна настежь, сотни глаз его слезами провожают, а сколько женских рук бросают ему цветы в последний раз. Граф ничего не замечает. Вперед на площадь он летит. Там на балконе мать стоит, спокойно покрывали белым. И заиграло сердце в нем, и к месту казни шагом смелым пошел он с радостным лицом. Зашел на помост с палачом, и ясен к петле поднимался, и в самой петле улыбался. Зачем же в белом мать была? О, ложь святая, так могла солгать лишь мать, полна боязнью, чтоб сын не дрогнул перед казнью.